Стучит, гремит, на пороге стоит. Стучит, гремит, на пороге стоит. Вы знаете, стучит. Вот пока такая неизвестность, какой-то секрет, который перед вами вот откроется очень скоро, но это будет что-то такое связано с любовью, это какая-то радость, это счастье, гремит, счастье, на пороге стоит, все тучи ваши развеются. Вот то, что преследовали вас какие-то неудачи, они развеются. Видите, потому что сторона туч светлая смотрит в сторону любви, лилии, это счастье, любовь, удача. Это очень замечательная, прекрасная карта,